До слова, дозвольте запросити проти Максима Денисенка, члена правління Всеукраїнського політичного центру ім'я освятина Задруста, керівника прес-служби та місіонерського катехізаторського відділу Сумської єпархії, викладача Сумського пастерського посольського духовного училища. Його тема окультизм і православ'я». Ваше Высокопреосвященство, Ваше Преосвященство, дорогие отцы, братья и сестры. Казалось бы, выбирая тему и оккультизм православия, мы должны сказать, что э, оккультизм не должен быть присущ православию, что это не народное тело православии, и так это и есть. Однако же оккультизм присущ э, православию не в силу э, догматической какой-то обструкции, э, а в силу того, что его туда приносят люди, люди, которые понимают православие абсолютно не так, как об этом учат святые отцы. Поэтому э, я сегодня и расскажу немножечко о исторических корнях э, оккультизма в православии и о тех современных вызовах которые мы с вами видим в нашей жизни. На протяжении всей истории православной церкви на Руси велась борьба с проявлением язычества. Именно язычество принесло в наш народ, который впоследствии принял в православие, множество различных суеверий, колдовства. Корни последнего так укоренились среди обычных людей, что и по сей день мы можем видеть яркие тому примеры. Главным средством борьбы церковь всегда считала распространение по всей территории Руси христианского богослужения, таинств, обрядов. Первые митрополиты греки принесли с собой греческую церковную традицию и церковную литературу на греческом языке. Но уже с XIII века появились первые переводы церковных книг с греческого на сербский язык. Одной из первых переведенных книг была «Кормчая книга», которая содержала перечисление суеверий и пережитков язычества. В xi 13 веках получили распространение домовые церкви. Духовенство тогда уже опасалось, что в них службы будут вести с отклонением от византийского канона и на привычный языческий лад. Подобная картина складывалась в церквях городских общин, в каждой из которых поминались именно свои святые, а другие не поминались. Языческие пиры, в том числе погребальные, обсуждались православные традиции, а на Руси они встречались даже в монастырях. Даже крещение, например, в Муроме сопровождалось трехдневным грандиозным пиром, на котором присутствовали все горожане. Митрополит Иоанн в XI веке требовал прекратить пиры творить, созывать мужа без жены. Духовенство считало средством борьбы против языческого распространения книг для чтения, в которых обличались пережитки древнего язычества. Митрополит Иоанн составил правило церковное вкратце, где требовал отказаться от языческих жертв, колдовства, светских развлечений. Вышла книга Вопрошание Кирикова, это собрание ответов на вопросы новгородских духовников Кирика, Савы и Ильи. В этом церковном сочинении сделана попытка обличить бытовые языческие традиции. Порицается обычай привораживания мужей, ношения больных детей к волхвам. В семейном христианском быту еще долго удерживались языческие традиции. Спустя несколько веков после принятия христианства в народе помнили имена языческих богов, совершали кое-какие обряды. Хотя смысл их был забыт, интересно, что при этом могли читаться и христианские молитвы. В образах святых наш народ умудрялся видеть и языческих богов. Считали, что за Георгием Победоносцем скрывается бог Солнца Хорс, восседающий на огненном коне. Илья Пророк принял черты Ируна Громоверца, Иоанн Креститель соединился с купальскими языческими обрядами, Власий стал преемником бога Велеса, Пороскева Пятница выбрала черты богини Махоши, прототипом святых Косьму и был сварог. Во время похорон в xi 13 веках сожжение вытеснялось захоронением землю. На могилах археологи находят, однако, и кресты, и образки, но в то же время находят сосуды с пищей, оружие. Остались некоторые языческие праздники. Культ предков воплотился в родительских днях, когда поминают усопших. Духовенство осуждало привычку людей произносить клятвы. В этот грех постоянно впадали князья, причем, клянясь, целовали крест. Так было, например, во время съезда в Любиче в 1997 году. Итак, на Руси в x 13 веках существовало двоеверие и чистое язычество. К 15 веку христианство окончательно утвердилось на Руси, но с сильной примесью язычества. На сегодняшний день мы увидим, что немногое поменялось. На похоронах в могилу бросают деньги, якобы для того, чтобы покойному купить себе место в Небесном Царстве. Если снится покойный и просит его согреть, или говорить, что ему холодно, то в гроб другого умершего нужно положить теплые вещи. Об этом совершенно серьезно, увидевший сон родственник, договаривается с родственниками представленного Когда готовят поминальный стол, то не бьют мук, потому что в одной из них может быть душа почившего. Я уж не говорю про поминание спиртным, как аналог пьяных языческих тризм суевериями обрастают венчание, крещение. Считается, что пока женщина не родила, ей нельзя быть крестом, крестной, у девочек. Когда ребенку исполнится год, нужно, чтобы крестные остригли малыша и ножом перерезали невидимые путы на ногах. Причем часто тем, кому так не сделали, становятся чемпионами по легкой атлетике в беге на короткую дистанцию, как, например, представители Нигерии, о котором перерезали путь, и тех часто быстро догоняют милиционеры. Но когда эти суеверия слышишь от нецерковных людей, то еще полбеды. Часто сами священнослужители убеждают людей в необходимости магических действий. На Херсонщине в одном из сел в наше время священнику после отпевания наливали стакан водки. Он ее выпивал, Потом разбивал этот стакан ворота, со словами пошла душа в рай. После чего ворота открывались и спокойно препровождали на кладбище. Начинается все с простых советов. Батюшка, мы часто с мужем ссоримся. Бачка отвечает, вам нужно поменчаться. Бачка, мы часто болеем всей семьей, вам нужно осветить квартиру. Бачка, мы нашли на огороде закопанную скорлупу от яиц. Вам нужно прочитать три раза молитву отчинаш, три раза или сорок раз. 90 псалом, или заказать литургию о здравии в трех или в семи разных храмах и так далее. Что это, как не совет каким-то магическим действом, а не к внутреннему перерождению человека? Большой бедой в нашей церкви является такое понятие, как младостарчество и лжестарчество. Люди тянутся за советами к продвинутым батюшкам и седым городам, Ищут прозорливых старцев для того, чтобы те посоветовали, продавать квартиру или нет, нужно ли делать прививки детям, как будто бачка имеет медицинское образование. Все это происходит от того, что человек хочет переложить свою ответственность на плечи оракула, а старец пользуется возможностью передать волю Божию в кавычках вопрошающему. Часто можно видеть, как православный приход превращается в тоталитарную секту, причем со всеми ее проявлениями. В книге сектоведения Александра Творкина приводятся четыре признака тоталитарных сект. Вот эти четыре признака часто можно увидеть э, на приходе. Э, эти признаки таковы: первый – это наличие гуру э, в тоталитарной секте; второй – это организация, которую гуру э, создает; третий – это метод; и четвертый – эзотерический разрыв. Вот начиная с первого наличие гуру, а в православной общине часто эту роль играет сам настоятель храма. Гуру в секте – это человек, который обладает бесспорным лидерством. Когда у бачки получается выйти на такой уровень лидерства, причем безапелляционного, когда все к нему приходят и уже не Евангелие является критерием какого-то суждения, а мнения священника, то э, бачка, конечно же, становится гуру. И вокруг бачки э, начинает возникать организация, его э, прихожане, которые э, начинают во всем ему подыгрывать, исполнять его благословения, вот, могут пойти на войну с каким-то другим приходом, даже такое бывает, или с мнением какого-то... Э, проповедника. Одним словом, эта организация может быть очень мощной и включать в себя не только приходные людей в разных городах, которые потом собираются автобусами, едут к такому младостарцу вот, за собой У этого гуру, у этого лидера обязательно есть метод. Вот здесь очень много примеров, методы самые разнообразные. Например, в нашей епархии. Есть священник, который по-особому соборует. Вот все бачки там наливают для соборования немножко масла, там немножечко добавляют вина, освещают, там с этой баночкой или сосудиком помазывают людей. Вот этот бачка обязательно берет ведро с маслом, берет малярную кисть, вот люди раздеваются в храме и вот буквально они обтекают этим маслом и после этого говорят, я действительно освободился, То, что там кто-то другие делают, это, конечно, мало, вот я вот, пособорился, это более не... И второй, или второй добавь, он считал, что если человек 10 лет не ходил в храм, а до этого был крещен, то его обязательно надо заново номера помазывать, потому что благодать вот через 10 лет от человека отходит. Каким манометром он это мерил, трудно сказать, но э, то, что так действительно, в это верило полгорода. Башка достаточно авторитетен в городе. Как его не перебеждал епископ, Башка не соглашался. Не случайно на его приходе, когда там был временный престол, решили осветить уже престол постоянный. Люди воспротивились этому, потому что тот престол оказался очень сильно намоленным. Вот, а новый престол поставит, эта штука надо молиться, пока он таким станет. И поэтому воспротивились. Ну, слава богу, говорили э, башку что все-таки осветили престол. Эзотерический разрыв, последний признак э, тоталитарного культа. Эзотерикус с греческого это таинственный, происходит таинственный разрыв. В секте обычно, ну, например, в восточных э, сектах, это э, когда человеку предлагают при, прийти в определенное место в определенное время, говорят, что он принес какой-то экзотический фрукт или цветок, э, говорят, что ему нужно положить этот цветок, э, вернее, он входит в какую-то полученную комнату, кладет этот цветок на какое-то особое Место, потом только включается свет, и видно, что он положил этот фук или цветок перед портретом какого-то гуру. Вот. А в православной церкви бачки выдумывают, бывают различные действия, которые разрывают человека с общим мнением, с общей православной доктриной, с общим социумом, в котором он живет. Поэтому методов очень много. У нас, например, распространено на великом ходе обязательно чашу ставить на голову всех, кто э, стоит в храме. Вот, считается, что очень благочестивый такой поступок. Но кроме того, для того, чтобы утвердиться, для того, чтобы вот эти вот э, методы окульные вошли в жизнь людей, используют различные приемы. Человеку предлагают э, разорвать со всем прошлым. Э, со своими друзьями, которые, может быть, православные, но не принадлежат к тому элитарному обществу, той общине, куда он стал ходить. Запугивают, что если человек уйдет из этой общины, что с ним обязательно что-то случится, он попадет под машину или что-то другое. Вот. Человек участвует в таинствах, не понимая их смысла, используя чувство вины за те грехи, которые человек уже сделал. Методом можно считать еще и использование епитемии. Э, эпитемия, которая призвана исправить человека, которая должен настроить себя на тот молитвенный лад, э, которым человек не жил и поэтому впал в определенные грехи. Эпитемия часто используется как способ тоталитарного э, воздействия на человека. В церкви, обычно в таких храмах, очень много уделено различным мелочам. Обряда верия, так называемая, когда люди передают свечой, и свечу именно правой рукой, нельзя левой. Нельзя гасить свечу, дуя на нее. Вот. Эти люди на проповедях рассказывают о том, как им является или святые, или Божья Матерь. Один батюшка даже прямо говорил, что он видит будущее в таких картинках, слайдах. Бичом для церкви, нынешней нашей церкви, современной церкви, мне кажется, являются вычетки. Уже много говорилось на эту тему, Несмотря на то, что м, исторически эта практика экзорцизма сложилась у католиков, однако же в 1972 году эта практика была уже запрещена в католицизме. Сейчас она расцветает у нас э, в православии. Беда, на мой взгляд, э, заключается в том, что э, человек, если он действительно обладает э, тем, что связан с нечистым духом. Господь, вы знаете, прямо говорит, что этот дух ничем же извиняется, только постом и молитвой. Однако многие не приводят человека к такой жизни, не помещают его в пост и молитву, не предлагают ему пройти определенный тот путь, который проходит каждый человек, церковляясь в церкви, участвуя в таинствах, в сознательно исповедуясь. А предлагается некая таблетка, которая должна его сразу исцелить. Он должен прийти на вычетку, э, что-то почитают, вот, и он станет здоровым. Почему он ничего не будет понимать, что будет происходить в этот момент? Беда в том, что монастыри грешат э, этим именно для того, чтобы привлечь к себе побольше людей, которые привезут деньги, да и вычетки стоят определенных денег. Одним словом, э, это тоже дает возможность человеку думать, что в церкви тоже пользуются такими же методами, как и бабка в миру. Вот. Только она там вычитывает, э, что-то шепчет, а батюшка вычитывает. Разница небольшая. И у бабки висят иконы, и в церкви висят иконы. Какая разница? Разница только в том, что выбрать. Может быть, просто э, в церкви это все посильнее и с каким-то знаком качества. Конечно же, в церкви есть разномыслие, которое тоже м, на руку оккультизму. Это борьба с различными ходами, Вот, когда агрессивная м, часть православных людей начинает бороться не с грехом, который в них живет, а, а с внешними проявлениями, которые м, внедряются или в церкви, или в своей жизни. Вот. И мне бы хотелось тоже переться здесь на слова Апостола Павла, который говорит, что кто нас разлучит от любви Божией? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или меч? Ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни сила, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может нас разлучить от любви Божией во Христе Иисусе Господе нашем. Теперь, что касается заговоров, к которым прибегают э, люди к распространенному по людей к бабкам, к экстрасенсам. Э, я немножечко стал выяснять, что же происходит у бабки. Ведь люди приходят и говорят, что у бабки на стене висит очень много икон. Многие из них из храмов, которые были когда-то разрушены. Более э, того, бабка в тех молитвах, как говорят люди, говорит такие имена, как Иисус Христос, Пресвятая Богородица, святитель Николай, призывает каких-то других святых. И вот у людей складывается такое впечатление, что та же самая молитва, только гораздо в большей степени, проявляется вот у этой бабки, которая является на самом деле очень верующим человеком. А церковь, просто ревнуя о том, что чудеса происходят не в церкви, а у бабки, вот, говорит, чтобы к ней не ходили. На самом деле... Заговоры появились в тот момент, когда э, на Руси было принято православие. И, и языческие жреты, жрецы для того, чтобы обезопасить себя и свою языческую общину от воздействия э, христианства на нее, придумали такие заклинания, где э, не случайно ведь бабка шепчет. Шепчет для того, чтобы человек не услышал. Ставится человек перед иконами. И вот когда Бабка вспоминает имена Спасителя Божьей Матери и каких-то э, святых угодников, в этот момент человек, сам того не подразумевая, отрекается от э, спасения собственного, от покровительства Божьей Матери и от покровительства святых угодников Божьих. Поэтому э, вот, цель этих заговоров и цель висящих икон у бабки, это именно отречение. Заканчивая уже, скажу, что такой же дух оккультизма, он преподается сейчас и в школах. Вот в нашей партии в Сумской мы боремся с таким предметом, как предмет Острожской академии «Основы христианской этики». Казалось бы, вот все его знают, очень хороший предмет, и противопоставляем мы ему христианскую этику и культуры, предмет, который э, составлен э, в институте Гринченко. Так вот, в основах христианской этики, прямо в, в учебниках, есть очень много примеров оккультизма и учения оккультной практики. Например, приводится предмет, пример, как... Э, один мальчик, у которого отец пошел на фронт, вот, э, и он э, захотел ему помочь, что он сделал, как, как описывается этот случай. Он стал обращаться в Красный кут. Он обращался к красному куту. И красный кут помог. Действительно, его отец вернулся живым с войны. Не рассказывается там о том, что он обращался к Господу, или он молился, или он просил заступничество Божьей Матери. Спасал Красный Кут. Есть такая книга, которая часто цитирует все, ее автор Воропай, называется «Народознавство». Вот. И вот что пишется в этой книге. Староукраинские традиции вышли у плоти кровь в наших розміщень. И теперь мы собі не уявляем. Рездва без пути, Великодня без писанки, Святої Троицы без клотчания. Всі мы відзначаємо свято Купала. На закликаемого счастья на мой будний рик на катерины клячему долю, а на Андрея, кто из нас не И колы ты? яка не выражила, чьи выйди замуж сего Это читается детям. Существует поверье, что после освящения вербы на вход Господнем в Иерусалим нужно этой вербочкой погладить спине или какому-то болезненному месту, чтобы больше не болеть. Что это, как не магические действия? Часто в церквях спрашивают о том, какую икону нужно поставить, э, какой иконе нужно поставить свечу, чтобы был успешный бизнес. Человек приходит в церковь э, с потребительской идеологией. Вот это еще один бич, потому что человеку э, не нужен путь, э, которым нужно прийти ко Христу. Ему не нужна э, какая-то концепция спасения. Ему нужен потребительский потребительская практика, он должен прийти в церковь и знать, что нужно делать для того, чтобы что-то получилось. Вот э, интересный пример э, приводил митрополит Меркурий, это сейчас глава отдела образования и катехизации в Московской Патриархии, он когда служил э, в Соединенных Штатах на приходе, э, женщина одна подошла и э, поблагодарила его. Ну, немножко оговорюсь, скажу, что в английском языке нету слова служба. Нету, служб, нету слова «служение». Есть слово обслуживание. Оно на английском сервис. Так вот, женщина подошла и сказала, благодарю вас за сервис, за обслуживание. Он был страшно удивлен. Но в Америке такая идеология, подход к вере именно с потребительской э, точки зрения. Для интеллигенции существует другой оккультный соблазн, это учение Ольги Особляк. Я уже перебираю время, поэтому не буду говорить об этой секте. Вот, тем более, что сегодня будет доклад женщины, которая была в этой секте. А скажу, что для того, чтобы уйти от оккультизма в православии, нужно правильно понимать православие. Об этом я скажу в следующем докладе после перерыва. И мы поговорим уже о том, почему человек приходит к оккультным действиям и что противопоставить человеку, чтобы он к этим действиям не приходил.